И всем привет, дорогие друзья! С вами Михаил Паркесов. И сегодня я вам покажу, как сделать прекрасный костер в Майнкрафте. Итак, что же, давайте начнем. Так, что нам для него понадобится? Сначала мы сделаем, конечно же, сам костер. Значит, берем воронку. Смотрите. Нам нужно вот такие вот предметы. И, значит, вот такой вот. Какие-нибудь красивые блоки. Вот такие вот. Можно даже угольную руду. И, значит, где-нибудь вот здесь вот мы построим наш костер. Итак, мы копаем вниз вот так вот 2 блока. И ставим на дне воронку. Дальше поднимаем здесь 2 блока. Вот так вот. И ставим стойки для брони. 1, 2, 3. Сейчас. Их можно ставить вот так вот лучше. И сразу поменять позу. Если вы не знали, позу можно менять в режиме сидя. Так, первую сбрасываем. Вот так вот. Вторую сбрасываем, чтобы у нас было все поровнее. Вот таким вот образом мы ставим по диагонали нашу стойку для брони. По диагонали, я сказал. Поза. И в другую сторону по диагонали. И тоже ставим нужную нам позу. Итак, у нас получилась вот такая вот постройка. Давайте мы сделаем еще вот таким вот образом. Оп, поршень. Задвигаем 1. И задвигаем 2. Ломаем это все. Ну и вы подумали, ну и все, просто дрова. А я вам отвечу, нет, не просто дрова. Нам еще надо сделать вот сюда, вот поставить на краешек блока факел, и вы полюбуйтесь. Это костер в Майнкрафте. Давайте же мы сделаем еще какой-нибудь прикольный интерьер для костра. Что-нибудь такое. Еще можно какой-нибудь, может, булыжник где-нибудь. Так. Делайте здесь что хотите. И как хотите. Ну, вот такой вот, допустим, я построил. Ну, вот такой вот, ой, поршень. Так. Ну что же, вот так вот. Украсили. Значит, теперь можно украсить еще. Украсить. Но как думаете, чем? Конечно же, дубом. Поскольку мы в биоме акации, значит, и украшать мы будем деревом акации. 3. Допустим, здесь 3. И с этой стороны уже немного вот здесь 3. Вот таким вот образом. Вот так вот у нас уже получается. Что же?
Давайте мы посадим здесь еще нашу акацию. Вот так вот. Раз дерево и два дерева. Возьмем нашу костную муку. Оп. Выращиваем акацию. Так. Оп. Раз. И два. Так. Нас закрыло листвой. Ставим нашу листву на место. Листва акации. Вот так вот ее поставили на место. Нет, это слишком маленькое дерево. У него листва находится слишком низко. Такое нам не подходит. Попробуем вырастить нормальное дерево пониже. Как такое? Хотя это акация. Давайте мы лучше вырастим не акацию, а вырастим лучше какой-нибудь, допустим, я знаю, тропическое дерево. Оно такое вот красивое. Давайте же мы сломаем все, что лишнее наверху нам помешает. Это дерево тоже. Оно нам не нужно. Не люблю я убирать деревья. Если вырастил дерево, то убрать его очень сложно. Кто согласен, напишите мне в комментариях. Так. Ломаем листву лишнюю. Вот таким вот образом. И садим здесь тропическое дерево. И еще одно тропическое дерево. Так. Вот таким вот образом. Ну что же. Вот такой вот у нас получился костер красивый. И у меня есть, пожалуй, еще одна идея. Неплохая такая. Можно еще сделать, может быть, какую-нибудь палатку, что ли. Давайте сначала такую вот желтенькую. Где-нибудь здесь. Как мы будем делать нашу палатку? Палатка у нас будет большая, желтая. Вот такая вот. Вот так вот ставим. Оп. С обратной стороны мы делаем стенку. Раз, два, три, четыре. Отлично. Вот такая вот палатка у нас маленькая получилась. Сюда можно поставить кровать. Давайте мы поставим сюда кровать, которая подойдет по интерьеру к этой палатке. Логичнее к желтой палатке поставить желтую кровать. Можно еще маленький сундучок с верстачком. Ну что, вот такая вот палатка. Да, больше, пожалуй, ничего не нужно. И теперь еще в добавлении к этой палатке. Так, уберем верстак. Мы сделаем сейчас с другой стороны синюю маленькую. Ну что ж, такая вот голубая палатка у нас должна быть маленькая. Уже между ними должно быть расстояние 1 блок. Вот так вот. Так. И 1 блок застраиваем. Эта палатка у нас только для того, чтобы поспать. И ставим там кровать. Такие вот 2 палатки. Желтая мне, наверное, больше нравится. Еще их можно застелить вполне. Будет красиво.
Если эту палатку нам еще застелить, давайте мы возьмем нужные цвета. Да. И смотрите, вот так вот. Так вот. И, пожалуй, так вот, что ли? Нет. Ну, наверное, так. Все. Можем вот так вот поспать. Ну что же, вот утро у нас уже. Здесь тоже можно точку появления вот так вот задали. И еще вот здесь вот закроем. Чтобы можно было поспать нормально. Чтобы никто нам не мешал. Вот так вот заходим в палаточку. Можем сюда сложить все наши вещи. Вот таким вот образом. Раз, выходим. Можно зайти в наш верстак точно так же. Верстак. Вот. И поспать на кровати. И здесь точно так же. Можно поспать. Ну что же. Вот такой вот прикольный костер. Давайте мы сделаем, что ли, сейчас ночь. Полночь такую. Прикольно. Плохие мобы тут такие. Мы еще не пытались спать в синей кроватке. Ну-ка. Оп. О. Вот так вот. Рассвет. Переходим в другую кровать. Опа. И спим. Кстати, видите, когда мы спим, над кроватью не видно вот этого вот ряда блоков. Давайте я еще раз сделаю ночь, и вы попробуете посмотреть. Видите, я ложусь, и над нами нету блоков. Хотя на самом деле вот таким вот образом они у нас есть. Но на самом деле, когда мы спим, их не видно. Это такой баг в Майнкрафте. Ну что же, я вам сегодня показал, как сделать вот такой вот очень прикольный костер. Что же, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и всем